Всем привет из Одессы! Сегодня 8 июля 2024 год. И вот гудит на всю тревога. И ночью у нас было много тревог. И сейчас, нифига себе, в центре какой громкий звук. Мне нравится, вот деревья осыпаются, вот с дерева что-то. И такой, как по зеленому коридору идешь. Красиво. Я бы даже такое не заметала. Вот. И брусчатка в этом чем-то зеленом. Я точно не знаю, как называются вот эти деревья. Мне они очень нравятся. Вот они. Такие красивые. Как по снегу зимой, когда немножко присыпает, а здесь таким вот зеленым присыпано. Смотрите, красиво как. Вот. Сегодня настоящая жара. Лето. Уже с утра солнце печет. Вот их заметают вот эти вот, что насыпалось. Вот красотища, конечно. Здесь где-то музыкальная школа, и слышно, как тренируются там. Трамваи ездят более-менее сегодня часто. Скворечник. И вот дерево сыпется, как снег. Мне еще вот такие кусты нравятся. Сейчас как раз они цветут разными цветами. Красота. Вот так вот восстанавливают. Скоро и следа не останется, что было когда-то разрушено.